Это проект «Радио Свобода», «Донбасс Реали», я Алексей Мацука. Сегодняшний выпуск мы посвятим голосам жителей Донбасса, которые непосредственно живут на самом Донбассе. Что люди думают о украинской власти, что люди думают о вооруженных сепаратистах, о Владимире Путине. О Петре Порошенко и прочее, прочее, прочее. Сегодня интернет стал основным местом споров. Здесь появились целые диванные войска, как это называется. Каждый пытается высказать свое мнение и свою правоту, и убедить своего оппонента в том, что именно он прав и почему он прав. Но мы решили сегодня не мониторить социальные сети, а увидеть эти диванные войска, так сказать в натуральном виде и в натуральную величину. И вот что нам удалось записать на улицах города Славянска, о чем же думают люди в освобожденном городе. В партии регионов люди разные были. Нельзя так судить об этом. Вот. Если с партии регионов, это значит клеймо на всю жизнь. Там много было. Партия регионов очень большая. Партия регионов, как в любой партии, как в любом обществе, есть люди нормальные, есть ненормальные. Понимаете? Поэтому э, говорить так, И что, что, же вот, молч... за Так, говорить так, что был в партии регионов, уже все нет. Вот Янукович был негодяй, варю, да? Он сбежал. А И клика. А то же самое. Пакет, покажите. Азара. Что ты за Азаров? Ну, это Что все подарки не сносит. вам, да? Азара сносят? За Зараз носит подарок? Зараз носить? Ничто, ничего не носит, к, а празд... к праздникам. Я приехала без копейки, без ничего, чуть ли не в трусах. Я с ванной выскочила, а потом подпала, из подвала А славянские, ничего я не хочу плохого сказать, я синоватая тоже принимала много этих самых, но сдирать людей по 1200, по 1600 за квартиру, вы знаете, это уже это бесчеловечно когда, они этот, через этот ад прошли. Мы принимали, у нас тащили все, телевизоры несли, эти, по две коляски, это, и кресла несли, и посуду, и продукты. А? Беженцам славянским. Я попросила беженцев, чтобы дали, не в дом пристроили, беженцев дали, которые нуждаются жильем. И чтобы ты скормили бабушку за жилье, ты понимаешь? За вас? Не? Да. Угу. Сколько вам лет? 84. Так. Ну, ладно, я, всем... ж сипа, я ж я ж слепа субсим, я ж не бачу, кто всем поломали полючий, так, вносить, я. Я, я боюсь, за их подвезут, я ж совсем посторонний человек, надо на другой улице живу. У меня, слава Богу, женщина, дай ей Бог здоровья, я не знаю, чем я расплачусь, она меня взяла бесплатно, живу, и она меня кормит бесплатно. Это, я не знаю, это святой человек. Я одна единственная осталась в семье, нема никого родни, и никто никакого внимания. Ну, одна позаботилась, и меня отправила в госпиталь у Святого Я пробула там. Врач сто раз, сто, три раза заходил каждую неделю и сказал, что я вас отправляю прямо у э, гор, э, этот, Славянский горздравотдел и вам, вас замочку должны определить здесь у доме престарелых. Ну я приехала, а мне три месяца нету пенсии. Я живу три месяца. а, в... а вы зарегистрировались? Тут же можно пойти на вам карточку переводить сюда Это только в пенсионный фонд. Я зарегистрировалась. В пенсионном я зарегистрировалась. Но я жду теперь. Пенсионное пришло, теперь может быть это по дополнительному списку. Вот после 15-го я ее на почте смогу получить. А сюда зачем? Одну пенсию ну, может, дадут крупу какую-то. Я ж, слушай, Джеш, все-таки, знаете, я дома не ела, а здесь я хоть стала есть. А дома вообще там, не, там есть невозможно было. Все у меня осталось дома. У а? меня разбили пив отопление, Вот опление крыша тече. окна викна все повылетали, все это. Прийомник, ну все все, і сірвант, і все, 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 оце поламалося. А, а тепер і вікна немає, ті вставили би ушні, І я ж усе заплатила, а тепер одного вікна не можуть вставити стеклянного, тому що е, там коробка вся розбита. туди треба тільки пластикове. Ви хоч мене не вистачає, тільки... хто це винуватий в цьому? це помирилися, не помирилися. Ми, ми хочемо, така власть як і була Україна. Все. Хто стріляє? А ми стріляю з однієї сторони, з другої, а ми отак ловимо ті всі ті самі. А прийшли? Сюда, к нам на Гонглас. А кто пришел? Вот говорили, правый сектор сюда придет. Вы видели? Не, не видела никого. Откуда мы знаем, так, кто а что, причина, что кто начал? И даже у нас не такой может уровень но, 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 здесь. Все люди тут стояли толпами, все хотят только мира, мира чтобы да, Это да, вот так хотят. в чтобы прекратилась стрельба со всех сторон. И мы будем но жить жить по-прежнему. Почему чего они здесь не вот свою землю защищают. А я ту войну пережила, и ту войну теперь еще пережила, а теперь еще хуже, чем война. Так там же люди вышли за... против а... вот этого Януковича, против этого зла всего. А где а сейчас какое зло теперь? Там а 100%. сейчас люди какое? А что плохого нам сделал Янукович? Ну, Янукович плохо жили зарплату получать. Он воровал много. А эти что, ну, мало Да ради бога, я вот тут не стояла. Я ходила на работу, Сейчас Деньги сейчас воровал. Миллиарды сейчас не это самая. Ну, да ради бога, ну, у каждого из них. А у вас что нету, ни ничего нету. Ну, что вы Зато Мы жили дома, мы дома жили, мы Просили, ми работали. Всех ми получали зарплату пенсію. Україна щоб була, то й була. Щоб Україна була єдиною країною. Не то, що це застягають сюди, сюди, То Америка, то Путін, то німці, то Чечня то і пожалуйста і набирають долгів. А чим же ви ми будемо розпати? А хто такі сепаратисти? Скажі? А хто не, знаю, я, не таке, ДНР, я не знаю. Що це таке? ДНР. Я не знаю, що це таке. Не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю. Не знаю. скажите там на верхах, пускай они услышат, прекратите с обоих сторон. Люди уже настолько устали, настолько запуганы. Ну, хорошо, давайте так, вот если Путину, что бы вы ему сказали? Ну а я Причем... Путин да, Ну при чем здесь Путин? В смысле при чем? Путин не, не, со мной никогда не разговаривал, я с Путиным не разговаривала. А ну я не знаю, я прошу, я вам не знаю, я конкретно, я обращаюсь к людям, от которых зависит судьба вот таких наших простых людей прекратить отсюда, вывести все, и пусть Донбасс живет, как жил. А вы я, что бы Путину сказали? Убирайся прочь, негодяй он, я бы сказал. Он негодяй. Вот, он полез, он сумасшедший, да? Я бы сказал, что ты шизофреник, Володя. Вот это я ему сказал. Мы представители Укра... народного Майдана, не, не политического. У людей разный ступень развития критического мышления. Тобто будь-яка людина судить е, про е, своє довкілля, про події, які відбуваються, е, в, в міру того, наскільки ця людина готова е, прийняти, проаналізувати. І зробити висновки стосовно тих подій, тих умов, в яких вона живе. Політика пропагування поширення української мови була, м'яко кажучи, недолугою, тобто не було розроблено якоїсь серйозної стратегії поширення української мови на сході. Крім всього іншого, українська мова просто була людям не потрібна. Вони цілком задоволені були користуванням російською. А джерелом російської мови є російські канали, є російське радіо, і таким чином вони фактично зосередилися на одному каналі інформації. І тепер, коли намагаються, скажімо, заборонити російські канали, закрити їх, намагаються насаджувати мало не силоміць українські канали, далеко не на всіх це діє. Тому що людина людина звикла е, біле називати чорним, чорне називати білим. Настільки, уже ну я страшенно не люблю це слово зазомбовані, але вони настільки вжилися. В російські джерела інформації, що для них неймовірно важко, дуже складно повірити іншим джерелам, переорієнтуватись на інші джерела інформації. З боку простих людей частіше можна почути нормальні змістовні речі, аніж з боку, скажімо, тих, хто репетував Почуйте Донбас, ну, пам'ятаємо ці. Озвірілі обличчя в телевізорі у Донбас. В основному це люди, які для яких, власне кажучи, абсолютно не цікаво, щоб ви їх почули. Головне самому викричитися. конець робочого дня багато люди з вийшли на вулицю, ходять гуляють. От можемо спростіть, скажіть, а за українську армію ні воювати? В смысле? Но ну вот сейчас там за 100 километров отсюда военные действия идут. Как-то, Под... может быть, присоединиться в добровольческий батальон, не думали? Ром, сейчас, подожди. Понимаете, вы задаете вопрос интересный. Как можно пойти воевать за армию? Объясните в мне. украинскую армию. Ну, за Украину. За Украину, да. А как можно, объясните мне, пожалуйста. Не-не, вот я имею в виду, не, армию не, за не, Украину. Не-не, объясните, как можно воевать не думали, за армию? Не думали об этом? Как можно воевать за армию? В украинскую объясните. армию за Украину. С удовольствием. А в какой бы батальон пошли? В любой. А знаете, какие здесь находятся? Знаем. Какие? Киев-1, Киев-2, ну, не знаю, может, еще какие-то. А ну, как относитесь к ним? С большим уважением и рады тому, что они здесь находятся. Нельзя убивать друг друга за оружие. Нельзя ну, брать. так ДНР убивает же нас. Нельзя. Они же напали на нас. Украина не должна воевать друг с другом. Я так Украина войны. воюет против вооруженных сепаратистов. Я против этого мирных, ну, надо, чтобы мир. Так если был. мы не будем защищаться, ДНР нас с вами убьет. Нет, что нет? не убьет. Молодой человек, а вы Это никуда да, не идем. идете в добровольческий батальон да, за а Украину? Надо? Ну вот спрашиваю. 100 километров отсюда люди воюют. Ни в коем случае. Почему? Нет желания. А ДНР, как защититься от ДНР нам? А зачем от ДНР защищаться? Ну не они требуют, чтобы мы отсоединили Донецкую область от Украины. А кто не согласен, убить. Нету такого. А Ирину долго таки... они видели? Откуда такие сведения? Ирину долго они видели? Я На кого видел. В Донецке, когда ее привязали с флагом Украины. И били ее там. Я тут видел, как э, канал э, 1 плюс 1 снимала прямой эфир, как горела избу, не СБУ, а дом быта. А я живу как раз напротив. И? и я смотрю, нет никакого пожара. А снимать а Так снималось и вот это, как привязывали. Сюда. А, вы думаете, это инсценировка была? Конечно. Ну а Владимир я Рыбак, депутат. Горсовета. Я видел еще такое, когда первый день зашла украинская армия. Сюда? Да. Ага. Половина переоделась в ополчение. И устроили стрельбу холостыми патронами. И... Люди стояли, кричали позор. Это я тоже видел. И как корреспонденты бегали в касках с микрофонами под это дело. Mm -hmm. тоже Понятно. Видел. Ну вот когда здесь ДНР видел... нас сюда не пропускали. Я даже работать. видел, как э, Светогорский, как Порошенко выступал. Под мост зашел с четырьмя человеками, снял свое интервью. На следующий день приехал четыре автобуса, сняли массовку и выложили, как э, собрал митинг. Это я тоже видел. И не понимаю, а вы за кого? За Украину, за ДНР? Я как за, кого? Украину. Ну. Но за правдивую Украину. А как ДНР? Вот в чем правда ДНР там? -то? Э, тут же ж не ДНР, не правда в ДНР. Никто тут, тут, никто не хочет соединяться от Украины. Понимаете? Ну как, бы бо... хотят... и Здесь не хотят Бургин Евросоюза. Говорить. Это же все началось с Майдана, вы же понимаете? Тут все против евроинтеграции. Тут нету отсоединения от Украины нету такого. Это выдумка. Нормальные люди не воюют. Это никто. ДНР вы имеете Подонки ДНР? воюют. Да, все подонки воюют. Оружие взял в руки ты подонок. Все. А Другого Путин, разговора Путин, нет. Скажите. Другого фашисты они все. А Путин кто? Он человек. А кто фашист тогда? Фашисты? Все. В руки взял. Войска сюда взял в руки оружие взял. взял в руки оружие. как защититься от них? Русские никогда не пойдут на нас. Никогда. Так они приехали уже сюда. Да. Чепуха. Несмотря на то, что город Славянск освобожден уже более месяца, местные люди не имеют однозначного понимания того, что же такое хорошо, а что такое плохо. Многие считают, что Вообще в целом война как таковая это плохо. Но когда я задаю вопрос, а как же защититься от внешнего врага, который приходит на территорию Украины, у людей часто просто нет ответа. У них бывает так, что есть только половина ответа на общий вопрос, что делать дальше, как сохранить Украину, как сохранить целостность и так далее. Лично я вижу в этом большую проблему, потому что принципы, которые выступают за единство страны, в голове этих людей размыты. Часто бывает так, что человек вроде бы за мир, но в какой стране и под каким флагом ему все равно. Могут ли такие граждане быть ответственными по отношению к своей родине? Может ли такое понятие, как мир, просто мир, сохранить единство Украины? И если люди отказываются идти воевать за Украину, можно ли говорить о том, что все настолько едины в своем порыве сохранить свою общую родину? Проблемы сменились на другие. Как восстановить свой разрушенный дом? как получить доступ к более качественным продуктам, качественной воде и так далее. Проблемы как ком, одна за одной. Но как их решать? И какие пути и способы найти для того, чтобы жить в более процветающем обществе? Сегодня все эти ответы находятся в руках у славянцев. Каждый из них может прийти на избирательный участок и проголосовать за свое будущее, сделать выбор не под дулом автомата, а сознательно. Но есть ли для этого какие-либо предпосылки? В первую очередь доступ к свободным средствам массовой информации. Интернет и телевидение здесь сегодня есть у всех без ограничений. Кандидаты в депутаты приезжают и пытаются так или иначе влиять на общественное мнение и на ситуацию в городе. Но все равно выбор остается за каждым из жителей города Славянска. И каждый теперь может решить не здесь, находясь вместе с Пономаревым в закрытом кабинете или боясь того, что тебя завтра арестуют за твое мнение, а прийти на участок, прийти сюда по выходным на вечер, прийти в офис громадского тылыбачения, позвонить на Радио Свобода, зайти на сайт Радио Свобода, высказать свое мнение. Вариантов очень много. Главное – хотеть, и главное – это желание участвовать в жизни территориальной громады Славянска. С вами были Алексей Мацука и Виталий Гринев из Славянска. Для Донбасс Реалии, Радио Свобода.